Привет, друзья! У нас сегодня 38 урок, он «Сеяние собак», а 35, то есть предыдущие уроки мы пропустим, потому что это только повторение. 35 повторение урок, 36 тоже урок повторения, 37 повторение, а 38 это уже новая тема. Сегодня мы пройдем новую тему. Будем отвечать на вопрос «Кайда, кимде, эмнеде?» Где, у кого, у чего. И для этого будем использовать окончание «да», «до», «де», «дё». Первое нужно выучить новые слова. Мугалим – учитель, китеп – книга, китепхана – библиотека и также слова месторасположения. Джананда – рядом, артында – сзади, астында – спереди или снизу, üstünde – сверху или наверху, içinde – это внутри. Вопросы кайда, кимде, эмнеде – где, у кого, у чего. Если последняя буква в слове гласная или звонкая согласная, а предпоследняя гласная а, я, у, ю, то добавляем окончание да. Если о, добавляем окончание до. И, е, де, ü, д. Исключение – это местоимение анда, у него. Например, мен китепханада отырам. Мен қайда отырам? Где я сижу? Мен китепханада отырам. То есть китепхана – это библиотека. Добавляем окончание да. И у нас получается я сижу в библиотеке, внутри, да? То есть это окончание показывает внутри чего-то. Мен базарда жүрем. Ну, базар или рынок. Жүрем – хожу. Где я хожу? Я хожу на базаре. Мен базарда жүрем. Мен қайда жүрем? Мен базарда жүрем. Менин чоң атам тоодо жашайт. Менин мой чоң атам дедушка. Тоодо, то это горы. Тоодо в горах, жашайт живет. То есть мой дедушка живет в горах. Мы добавляем окончание до, потому что предпоследнее о. Менин атам завод до иштейт. Менин атам мой папа. Завод так и будет. Иштейт работает. Менин атам заводдо иштейт. Где работает мой папа? Мой папа работает на заводе. Завод до. Сенин китебин менде. Твоя книга у меня. У кого твоя книга? У меня. Кимде сенин китебин? Менде сенин китебин. Сенин китебин менде. Тоже добавляем окончание де. И это показывает у кого, у чего. Де поставили, потому что предпоследнее е. Менин китебим мугалим де. Менин китебим моя книга. Мугалим де. Как будет? У учителя. Менин китебим мугалим де. Менин китебим кимде? Менин китебим мугалим де. Мен үйдө отырам. Үйдө – это в доме. Дома получается. Внутри дома. Үй – это дом. Үйдө – внутри дома. Отырам – сижу. Я сижу в доме. Мен қайда отырам? Мен үйдө отырам. Мен чүйдө жашайм. Жашайм – жить. А чуй – это область, да? Мен чүйдө жашайм. Я живу в Чуе. Чуйская область получается. Ну, получается чуй, дö. Окончание дö ставим, потому что предпоследнее ü. Мен чүйдө жашайм. Итак, мы рассмотрели все окончания. Китепханада в библиотеке, базарда на базаре, тоодо где в горах, заводдо где на заводе, менде у кого у меня, мугалимде у кого у учителя, үйдө где дома, чүйдө где в чуе, на чуй.
Второе задание. Сүрөттү карагыла жана текстти окугула. Посмотрите на картинку и прочитайте текст. Үйдүн астында жер бар. Вот у нас, допустим, условно дом, и под домом есть земля. Үйдүн астында жер бар. Где есть земля? Под домом. Үйдүн үстүндө жылдыз бар. Получается, в верхней части дома, үстүндө, это что-то сверху, в верхней части дома есть звезды. Жанында коен бар. Рядом с домом есть зайчонок. Артында дагы жылдыздар бар. Получается, вот в задней части, здесь просто не видно, в задней части дома тоже есть звезды. Ичинде оюнчук бар. А внутри дома есть игрушки. Игрушка. Получается, астында это внизу, үстүндө наверху, жанында рядом, артында сзади, ичинде внутри. Сегодня мы прошли новый урок, научились отвечать на вопрос, где, у кого или у чего. И прошли окончание да, до, де, дё.